И слова, как с листа, хоть строчки ложатся криво. Тишина, я слышу, звучит рояль, так торжественно, словно моя печаль. Не иначе он, милый, души моей новой подельник. А как хочется незнакомых рук и чертовски приятных и влажных губ, женской нежности и тишины всю неделю. Пусть все женщины вспомнят обо мне, те, которых любил я, как во сне. Только ночь с ними жил, а на утро оставил сразу. Военный корабль вдали. Катер. И мы сохранили вон. Ой, приехали в тихую бухту, сейчас поедем купаться.